Всех приветствую на канале Бенди Крипто, меня зовут Никита Грин Бенди. Конечно же, вы все знаете про тапалки в Telegram, это Puffs, Dox, Notcoin и прочие игры, хомяки. И я расскажу в этом видео, как сделать ферму, чтобы увеличить ваш доход с этих тапалок. Поэтому присаживайтесь поудобнее, заранее ставьте этому видео лайк, подписывайтесь на мой канал, а мы начинаем. Как вы поняли, сейчас в Телеграме в тоне дикий хайп на тапалки. Как вы даже можете видеть по моему каналу, у меня достаточно много видео про разные тапалки, в которых я сам участвую и в которых мы уже получали каких-то дропы, там, допустим, Notcoin, Dox и дропы, которые мы сейчас ждем, там, NotPixel, Puffs мы ждем сейчас. И в этих вот играх без особых усилий, не имея там рефералов, либо какие-то там дополнительные бусты, можно зарабатывать в среднем 20-30 долларов. То есть это говорю про среднее значение. Какая-то тапалка раздаст 5 долларов, какая-то 50. Но в среднем давайте возьмем 30 долларов с одной игры. И получается, что с фермой 50 аккаунтов, если по 30 баксов взять в среднем airdrop, то мы получаем 1500 долларов. Мне кажется, это вполне таки неплохо. Причем эту ферму можно будет использовать вообще на разных тапалках. То есть вы можете через нее крутить и Puffs, и что там еще сейчас у нас есть, и Bumps, и NotPixel, и Bloom. Короче, разные игрухи сможете крутить через эту ферму. Давайте не буду сильно разглагольствоваться и приступим к делу. Начнем с того, что же такое ферма. Ферма — это создание множества аккаунтов. В данном случае мы создаем аккаунты Telegram и будем делать упор на анонимность, чтобы нас не побрили и не спалили наши аккаунты. Для создания фермы нам понадобится Telegram AKI, антидетект браузер, прокси и кошельки. Возможно, это звучит страшно и как-то непонятно, но сейчас вам все расскажу по порядку и максимально подробно, чтобы вы поняли. Тапалки также можно будет без прокси, но тогда большой шанс, что вас побреют, потому что у вас будет один IP-шник на всех аккаунтов, и это не есть хорошо, поэтому в этом видео я покажу все-таки, как сделать с прокси, потому что это более надежный способ. В Телеграме есть такой бот, который называется Greedy SMS. Тут вы сможете приобрести себе Telegram аккаунты, номера телефонов, выбираете, допустим, Telegram, и дальше можете приобрести номера, то есть разные страны есть, по-разному стоят. Можете полистать тут, короче, список из 14 страниц, разные страны, и вот тут вот отображается количество номеров, сколько осталось, и цена. То есть выбираете страны, которые вам подходят по цене, и покупайте себе эти номера телефонов. Ссылочка на Greedy SMS будет, если что, в описании. Еще вы можете, конечно же, найти аккаунты готовые в Телеграме, купить на разных сервисах. Я не буду даже говорить, что это за сервисы, потому что это способ, он такой менее надежный, потому что эти аккаунты уже использовались, непонятно для чего их использовали, их могут побанить, поэтому я предпочитаю более надежный способ, это купить сразу целый готовый номер телефона, новенький, чтобы у нас был чистенький аккаунт без всяких других использований. После покупки номера нам нужно зарегистрировать его через телефон, только через телефон, не через компьютер, потому что через компьютер ваши аккаунты все спалятся и вашу ферму побреют. Что нужно сделать? Перед этим мы включаем режим полета. Подождали 15 секунд, можно снова выключать его, включать мобильный интернет, и тогда ваш IP изменяется. И так получается с каждым аккаунтом. То есть вы купили там 5 номеров, и каждый раз нужно это проделать действие. То есть вы как только зарегистрировали один аккаунт, снова выходите, врубаете режим полета, далее через 15 секунд вырубаете режим полета, включаете мобильный интернет и регистрируете по новому аккаунту. Так у вас будет каждый раз меняться IP-адрес. Далее нам понадобится антидетект браузер и прокси, чтобы наши аккаунты не отлетели. Антидетект браузер позволяет нам изменить наш цифровой отпечаток в сети. Он, короче, изменяет наш IP-шник и прочую информацию, чтобы нас не спалили. Лично я пользуюсь Dolphin Anti, я уже давно его использую, вот как видите, у меня тут есть профили. Они уже очень давно на рынке и зарекомендовали себя как надежный продукт. Фишка этого браузера является то, что вы можете получить 10 аккаунтов совершенно бесплатно, просто зарегистрировавшись по ссылочке в описании. Но если вы хотите создать ферму на большее количество аккаунтов, соответственно и больше заработать, то вы можете использовать мой промокод, который называется Bendy Crypto, на скидку 20% на первую покупку. Ссылка, если что, на браузер будет в описании. Скачиваем и открываем его. Далее, чтобы нам использовать этот браузер, нам понадобится прокси. Чтобы нас точно не побрили, нам понадобится качественные прокси. Для своей работы я использую Node Maven, если что, тоже ссылочка на них будет в описании. У них очень качественные прокси, сам ими пользуюсь. И давайте вам покажу, как их настроить. Смотрите, максимально все просто. У вас две основные вкладки, которыми вы будете пользоваться. Первая вкладочка, тут мы можем приобрести тариф, дополнительный трафик для наших прокси. Вторая вкладочка — это сама настройка прокси. Мы выбираем резидентные, далее выбираем локацию, тут куча стран, можете сами полистать, выбрать, которая вам нравится. Выбираем Season Type Sticky, то есть наши прокси будут работать максимально долго, тут прокси работают до 24 часов. Окей, обязательно включаем IP фильтр, Quality фильтр, чтобы нам выдали только качественные прокси. Ну и все остальное вам не надо настраивать. Далее мы выбираем количество прокси, сколько нужно сгенерировать. Давайте я вам покажу на примере 30 прокси. Бам, Enter. Все, прокси сгенерированы, можно пользоваться. И давайте их проверим, работают они или нет. Копируем наши прокси. Далее открываем расширение Proxy Checker и вставляем сюда наши прокси. Сейчас проверим, работают они или нет. Нажимаем Check Proxies, ждем буквально несколько секундочек, и нам выдает качество наших прокси. То есть у нас на этом сайте, вот почему я им пользуюсь, потому что у них, во-первых, качество постоянно high, то есть максимальное качество прокси. Low quality в данном случае попалось вообще 0. То есть у них все прокси рабочие. Посмотрите, high. Все, вот только одно medium. Ну, это как бы нормально, если что. То есть у них прокси максимально высокого качества. Вообще у них прокси всегда славятся хорошим качеством, то есть у них на выходе обычно 95% качественных хороших прокси, а у конкурентов обычно там 45-50, то есть поэтому я пользуюсь данным сервисом Node Maven. Обязательно ссылочку на него оставлю в описании, чтобы вы тоже пользовались им
именно качественными прокси. У них также оперативная поддержка, которая поможет вам ответить на любые ваши вопросы. Короче, must-have сайт для тех, кто мультячит. Для моих подписчиков есть специальный купон, который дает 5 гигабайт бесплатного трафика. Нажимаем Buy Now, далее Apply купон и вводим большими буквами Bendy. Нажимаем Apply. И бам, вам плюс 2 гигабайта трафика даст бесплатно. Также вы можете пополнить с помощью криптовалюты ваш профиль и пользоваться прокси себе в кайф. Причем вы сами видели, что прокси у них все рабочие. Поэтому нажимаете Continue, оплачивайте и используйте прокси для своих задач. Можем, кстати, скопировать все прокси. Сейчас покажу, как их загрузить в Anti-Detect браузер. Переходим в Dolphin Anti. Тут у нас есть вкладочка прокси, добавить прокси, массовое добавление, и просто сюда вставляете все эти 3 прокси. Нажимаете добавить прокси. И все, ваши прокси вот так вот добавятся, и тут они будут. Это если вы хотите массово добавить. Если вы хотите добавить под каждый профиль, то вы нажимаете создать профиль. Далее выбираем, я крипту выбрал. Можете название профиля придумать. Новый прокси, HTTP 5. Спускаемся ниже и вставляем ссылку сюда на прокси. То есть вы можете сгенерировать, допустим, один прокси, копируем и вставляем в Anti-Detect браузер. Можете сразу проверить его качество. Бам, проверка соединения. Все отлично, все работает. Создать профиль. Бам, готово. Профиль запущен. Точнее, можно нажать на запуск. И у вас открывается страница в браузере. Далее мы пишем Telegram. Заходим в Telegram, собственно. Далее вы нажимаете Login by Phone Number и заполняете данные, которые вы использовали, то есть при регистрации с телефона. И так потом каждый профиль вы делаете под каждый аккаунт. То есть вы нажимаете создать новый профиль, и так вы можете бесплатно, опять же, до 10 профилей создать, если вам нужно больше, чем 10 профилей. Ссылочка на промокод в описании, который даст вам скидочку 20%, если вы хотите сделать себе большую ферму на больше аккаунтов. Еще не забывайте помечать, какой профиль вы использовали для какого Telegram аккаунта. То есть, вот, допустим, профиль 5, Telegram аккаунт номер такой-то. Я рекомендую вам использовать таблицу Excel, чтобы там максимально все заполнять, чтобы оно было удобно в отфильтрованном для вас формате, чтобы вы сами понимали, где у вас какой аккаунт к чему привязан. После того, как мы создали аккаунт, точнее залогинились в Anti-Detect браузере, нам нужно его заполнить. То есть мы придумаем описание какое-нибудь, заливаем пару фоточек, поставляем юзернейм, чтобы наш профиль выглядел максимально живым. Также рекомендую вам поставить двухфакторную аутентификацию, чтобы ваш аккаунт точно не забанили. Но остается последнее, уже, наверное, самый легкий шаг, это просто создать кошельки под каждый аккаунт. Запомните, никогда не привязывайте один кошелек к нескольким аккаунтам в тапалках, либо одну биржу к нескольким аккаунтам в тапалках. Вас сразу же побреют, это сразу же видно, и не делайте так, пожалуйста. Можете использовать любой тоновский кошелек, я покажу на примере TonKeeper. На телефоне то же самое, там сверху можно нажать вкладочку создать новый аккаунт и так просто кучу аккаунтов подобавлять. Я вам покажу на ПК, короче, ничего сложного нет, нажимаете добавлять валет. Можете, кстати, вот этот мультивалет аккаунт, то есть вы создаете один аккаунт и там можно в нем сразу создать несколько кошельков. Все, далее мы нажимаем Continue, сохраняем эту сид-фразу, никому ее не показываем. Можете даже не пытаться ввести эту сид-фразу, я все равно не буду пользоваться этим кошельком, я уже вот видите, как бы чекал все это. Все, далее мы сохраняем нашу сид-фразу. Не храните лучше на ПК, лучше храните в отдельном блокнотике. Также, когда вы создали себе аккаунт в TonKeeper, вы помечаете себе, получается, сид-фразу, допустим, на блокнотике, и записывайте первые 4-5 цифр и последние 4-5 цифр адреса, чтобы вы понимали, к какому аккаунту принадлежит эта сид-фраза. Вот, можете полный адрес не записывать, можете только там первые буквы и цифры адреса записать. После того, как вы подтвердили свою сид-фразу, нажимаете Continue, конечно же. Подписывайте ваш аккаунт, тоже можете как-нибудь его обозвать, чтобы вы понимали, к чему этот аккаунт вы привязывали, к какому там, допустим, профилю в Anti-Detect браузере, либо к какому вашему Telegram аккаунту. И далее, вот смотрите, вот аккаунт 2, мульти, у вас сразу тут есть валет 1, можете в настройках, получается, backup wallet, то есть сохранить сид-фразу данного кошелька, и также можете добавить еще кошельки. Чтобы добавить несколько кошельков, вы нажимаете на эту шестереночку, нажимаете Add Next Wallet, и все, можете так бесплатно создать 3 кошелька. Далее вам нужно будет иметь Pro-версию. На телефоне там все бесплатно делается. Либо вы можете нажать Add Wallet, New Wallet, и создаете новый кошелек, и так создаете там, допустим, сколько у вас аккаунтов, столько кошельков создаете, и вот ваши кошельки будут обязательно в настройках, сохраняем backup wallet, сохраняем сид-фразу, чтобы вы потом смогли зайти в этот кошелек. Также после того, как вам токены поступят на кошелек, вам нужно будет иметь тон на балансе, чтобы вывести. Просто буквально там на комиссию себе пару центов закидывайте, ну не пару центов, там может там 10-20 центов, в зависимости от комиссии в сети тон, она постоянно меняется. Просто закидывайте, чтобы вывести токены, и все, и вы используйте эти кошельки потом для ваших других задач, если вы захотите. Но я рекомендую менять каждый раз кошельки после того, как вы использовали. То есть можете, ну ладно, под каждый проект заводить отдельный кошелек, это очень жестко, это слишком много кошельков, но допустим, после того, как вы все тапалки, которые вы открутили, получили уже дропы, то все эти кошельки можете уже закинуть и не использовать их. Опять же, как захотите, это лишь на ваше усмотрение. Ну вот и все, наша ферма готова. Теперь нам надо просто заходить в эти проекты и делать задания, собирать токены, либо что там надо делать в этих проектах, которые вы крутите. Я, допустим, сейчас буду делать упор на Pavs, тоже себе сделаю ферму аккаунтов Pavs и поделюсь с вами, как у меня получилось заработать с этой фермы. Такое вот видео интересное получилось и полезное. Я надеюсь, вам оно понравилось. Если да, то пишите об этом в комментарии. И если так, то еще ставьте лайки и подписывайтесь, если вы еще не подписаны. А мы с вами увидимся уже в следующих видео. Всем удачи и всем пока!